Мам, давай собаку купим. Зачем нам собак? Стиральную машину сторожить. Ну что, дружить, ма. У меня в армии второй пес был классный. Полем звали. Так он разговаривать умел, мам, представляешь? И потом, мам, ты знаешь, какой самый главный плюс у собаки, который больше, чем все остальные минусы? Собака не будет сначала тебе в любви клясться, а потом по чужим койкам прыгать.